Фрезерный станок JWS-34LX. Точная регулировка шпинделя по высоте при помощи большого маховика. Выходная мощность двигателя от 2 до 3 кВт. Возможность продолжительной нагрузки в течение всего рабочего времени. Масса 145 кг. Подвижная губка позволяет регулировать выход режущего края фрезы, что в свою очередь позволяет регулировать глубину сбора. Подвижной транспортир дает возможность обрабатывать деталь под углом, что делает работу оператора максимально удобной. Существует возможность смены фрезы. Пальцевая фреза, в отличие от дисковой, дает возможность торцевания деталей.